А какую ты посоветуешь полезную зависимость? От чего? Все равно как, есть тоже такая как бы, теория, что человек меняет просто зависимость а с алкогольной на, не знаю, на сахар, сахара еще на что-то, там зависимость там, в сексе там, или там, в адреналине, каком-то там, не знаю, прыжки с парашютом. Какая полезная, какую ты... Я бы посоветовал полезную зависимость, это спорт. Вот, например, я запомнил велосипедным спортом, я там, когда немного шоссейным занимался, то вот 2-3 часа поездишь на велосипеде, а потом с него встаешь и и такая эйфория такой класс то есть ну там есть это связано с гормонами там они выделяются там это долгая история неважно да, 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 ну правильно. короче покрутите два часа педали и вы получите такой кайф и вы захотите каждый день то есть есть люди которые вот занимаются особенно кстати в Испании это распространенный вот этот ну не велогонки а именно чтобы заниматься велосипедом да, да, сел да. поехал да, да, во очень Франции <класс> в Италии но они почему этим заниматься потому что они поняли этот кайф что ты сел крутишь Далее, а это, это по-моему, это даже самая большая мышца, которая работает. Из-за того, что она много работает, потом выделяются гормоны удовольствия, и на это можно присесть. Если на такое присядешь что